Андрей сидел в своем кабинете, вертя в руках приглашение на ежегодный корпоратив. Золотые буквы переливались на конверте, но вместо радости он чувствовал тяжесть. Мысль Андрея: опять все будут с женами. А я, Марина, она после родов совсем изменилась. Она перестала краситься, носит только домашние вещи, если я приду с ней, все будут шептаться. Нет, я не хочу этого. Он поднимает глаза и видит, как его секретарша Виктория заходит с папкой документов. Высокие каблуки, строгий костюм, уверенная улыбка. «Андрей Сергеевич, документы для совета директоров», — мягко произнесла она, кладя папку на стол. Андрей вдруг ловит себя на мысли, что она идеально вписалась бы в атмосферу корпоратива. Стильная, ухоженная, знает, как держаться. «Виктория», — медленно произнес он, — «у меня просьба необычная». Она прищурилась, словно почувствовав подвох. «Какая же? Завтра корпоратив. Я не хочу идти один. Не могли бы вы составить мне компанию?» Виктория слегка улыбнулась, будто ждала этого момента. «Конечно, Андрей Сергеевич, это будет честью». Дефис. На следующий вечер, стоя у зеркала, Марина поправляла простое платье, которое хранилось у нее еще со времен института. Она тихо спросила: «Андрюша, во сколько мы выезжаем?» Андрей замешкался. Ему стало неловко от ее искреннего взгляда. «Марина, понимаешь, сегодня сугубо рабочий вечер. Будет скучно. Ты лучше останься дома с сыном». Марина опустила глаза. Ее сердце сжалось, но она привычно промолчала. Дефис. В ресторане Андрей входит под руку с Викторией. Шепот гостей разносится по залу. Какая красавица с Андреем. Вот эта пара. А он, улыбаясь, кивает знакомым, но внутри его мучает странное чувство. В этот момент дверь открывается. В зал заходит Марина, случайно, со своей подругой, которая пригласила ее на ужин в тот же ресторан. Марина останавливается как вкопанная. Ее взгляд падает на мужа, держащего за руку свою секретаршу. В груди боль, в глазах обида. Андрей тоже замечает ее, лицо его бледнеет, сердце уходит в пятки. Он понимает, момент истины настал. Зал ресторана сиял светом хрустальных люстр. Смех, звон бокалов, музыка, все казалось праздничным и легким. Но для Андрея время будто замедлилось, когда он увидел Марину у входа. Она стояла неподвижно, ее глаза встретились с его глазами, и Андрей почувствовал, как холод пробежал по его спине. Мысль Андрея: почему именно сейчас? Почему именно здесь? Виктория заметила, как он изменился в лице, и проследила за его взглядом. Увидев Марину, она слегка усмехнулась и поправила локон, словно хотела показать, вот кто настоящая спутница рядом с ним. Марина сделала несколько шагов вперед, ее подруга ничего не подозревала и весело что-то рассказывала, но сама Марина молчала. Внутри все горело. Она подошла ближе и, глядя прямо в глаза мужу, тихо произнесла: «Андрюша, а я думала, что это рабочий вечер». Андрей почувствовал, как у него пересохло в горле. «Марина, это я», слова застревали. Виктория быстро вставила фразу, мягким, но чуть колким голосом. «О, здравствуйте, вы, должно быть, Марина. Андрей Сергеевич так много о вас говорил». Марина посмотрела на нее холодно, но сдержанно. Правда, ее голос прозвучал с едкой иронией. Интересно, что именно он рассказывал. Вокруг уже начали оборачиваться люди. Шепот становился все громче. Это жена Андрея. Так он пришел не с ней. Неловко. Андрей ощутил, что земля уходит из-под ног. Ему хотелось провалиться сквозь половину. Он взял бокал с шампанским, надеясь скрыть дрожь в руках, и пробормотал: «Марина, пожалуйста, не устраивай сцену, это просто формальность». Но в глазах Марины была не злость, а обида, глубокая и немая. Она ответила тихо, но так, что слова вонзились ему прямо в сердце. «Сцену устраиваешь не я, Андрей. Сцену устроил ты». Зал замер. Музыка, смех, все будто перестало существовать. Виктория слегка напряглась, но старалась сохранить видимость уверенности. Она взяла Андрея под руку и демонстративно улыбнулась окружающим. Андрей же в этот момент понял, весь его тщательно выстроенный фасад начал рушиться. Ведущий вечера, энергичный мужчина в смокинге, поднялся на сцену.
Дамы и господа, сегодня с нами наш уважаемый партнер и пример для многих, Андрей Сергеевич. Я уверен, он скажет пару слов в честь праздника. Зал зааплодировал, и все взгляды обратились к Андрею. Он поднялся, чувствуя, как колени дрожат. Виктория с сияющей улыбкой поправила его галстук и тихо прошептала: «Это твой момент, Андрей Сергеевич. Скажи красиво». Андрей кивнул, но внутри у него все сжалось. Он посмотрел на бокал шампанского в своей руке, потом на жену. Марина сидела чуть в стороне, ее взгляд был тяжелым, но в нем не было злобы, только горечь. Мысль Андрея: я прятался за маской слишком долго. Сейчас, либо я все потеряю, либо смогу вернуть то, что действительно важно. Он поднял бокал, сделал шаг вперед и заговорил. «Друзья», — начал Андрей, и его голос чуть дрогнул. «Обычно в такие моменты мы говорим о бизнесе, о новых достижениях, о партнерстве. Но сегодня я не могу говорить об этом». В зале повисла тишина. Люди ожидали банального тоста, а он вдруг свернул совсем в другую сторону. Андрей глубоко вздохнул и продолжил. «Сегодня я понял, что совершил огромную ошибку. Я постыдился самого дорогого, что у меня есть. Постыдился своей жены». Зал ахнул. Несколько человек зашептались громче. Виктория резко выпрямилась, ее улыбка застыла. Андрей продолжал. «Марина», он повернулся к ней, и его голос стал мягче: «Ты – женщина, которая подарила мне сына. Женщина, которая всегда была рядом. Я прятал тебя, потому что сам оказался слабым. Мне казалось, что успех измеряется красивой картинкой рядом. Но я ошибался». Он поднял бокал выше. «Сегодня, при всех, я хочу сказать, моя жена и есть мой настоящий успех. И я прошу прощения». В зале раздались аплодисменты. Сначала робкие, потом все громче. Некоторые дамы смахнули слезы. Марина сидела, пораженная услышанным. Она не ожидала, что Андрей сможет так открыто и честно признаться. Ее сердце забилось сильнее. Виктория же тихо опустила взгляд и отодвинулась в сторону. Ее уверенность исчезла. Андрей смотрел только на Марину, словно в зале больше никого не было. Аплодисменты раздались сначала неуверенные, словно гости не сразу поняли, можно ли хлопать в такой ситуации. Но уже через несколько секунд хлопки стали громче, и зал буквально взорвался поддержкой. «Браво!» — воскликнул один из партнеров, поднимая бокал. «Вот это смелость!» «Настоящий мужчина», — добавила одна из дам. Многие мужчины переглядывались со своими женами, некоторые даже неловко приобняли их, будто вспомнили, что рядом сидят самые важные люди в их жизни. Марина сидела неподвижно. Ее сердце переполняли противоречия, боль еще не ушла, но слова Андрея пронзили ее насквозь своей искренностью. Она не могла поверить, что он сказал это вслух, перед сотней людей. Ведущий, немного растерянный от такой поворота, тоже зааплодировал. «Андрей Сергеевич», это было неожиданно и трогательно. Виктория в это время сидела, сжав губы. Ее лицо потеряло прежнюю самоуверенность. Она наклонилась к Андрею и тихо, почти сквозь зубы, произнесла: «Зачем вы это сделали?» Андрей не посмотрел на нее. Его взгляд был прикован только к жене. «Потому что хватит врать», — твердо ответил он. Эти слова Виктория услышала одна. Она опустила глаза, чувствуя, что ее роль в этой истории закончена. Марина, наконец, встала со своего места. Зал мгновенно стих, все ждали ее реакции. Она медленно подошла ближе к мужу. Ее голос дрожал, но в нем была сила. «Андрей, ты заставил меня сегодня почувствовать себя униженной. Но ты же и вернул мне силу этими словами. Я не знаю, смогу ли простить сразу. Но я вижу, что ты говорил правду». Легкий вздох пронесся по залу, как будто все присутствующие ждали именно этого ответа. Андрей хотел было протянуть к ней руку, но остановился, понимая, решение за ней. В этот момент зал зааплодировал снова, громче и теплее. Многие женщины улыбались Марине, словно поддерживали ее молчаливо. Зал все еще гремел аплодисментами. Но для Андрея и Марины мир будто сузился до двоих. Все взгляды, все перешептывания исчезли. Андрей сделал шаг навстречу жене. Его голос был тихим, но каждый в зале слышал его слова.
«Марина, я не достоин твоего прощения. Но я хочу заслужить его. Ты – мое сердце. И если ты позволишь, я хочу держать тебя за руку перед всеми и никогда больше не отпускать». Он протянул ей руку. Марина стояла молча. В ее глазах боролись две силы – обида и любовь. Она вспомнила те годы, когда они были счастливы, их свадьбу, первые прогулки под дождем, рождение сына. Эти воспоминания накрыли ее, словно теплая волна. Она сделала паузу, а потом медленно вложила ладонь в его руку. Зал ахнул и снова взорвался аплодисментами. Кто-то даже встал со своих мест, аплодируя стоя. Андрей осторожно притянул ее к себе и обнял. На его глазах блеснули слезы. «Спасибо», – прошептал он ей на ухо, – «я больше никогда не позволю себе тебя стыдиться». Марина ответила едва слышно, «И я больше не позволю себе быть тенью. Если мы идем вместе, я хочу, чтобы это было по-настоящему». Андрей посмотрел ей в глаза и кивнул. «По-настоящему». В этот момент Виктория тихо поднялась из-за стола и направилась к выходу. Никто не обратил на нее внимания. Для всех вечер имел другую главную историю о том, как мужчина сумел признаться в слабости и вернуть доверие жены. Музыка заиграла вновь, но уже мягче, словно подчеркивая момент. Андрей и Марина встали в центре зала, и ведущий пригласил их на первый танец. Они танцевали, глядя друг другу в глаза. Не как супруги, уставшие от быта, а как двое, которые нашли друг друга заново. И зал замер, потому что такие моменты напоминали каждому, настоящая любовь – это не внешность и не блеск. Настоящая любовь – это смелость оставаться рядом, несмотря ни на что.